Здравствуйте, меня зовут Сергей, вы смотрите канал Заметки Натуралиста. Сегодня весна, апрель месяц, и решили мы наконец выбраться в лес, развести костер. В этом видео я хочу показать, как без каких-то привнесенных с собой средств для разжигания костра можно это сделать легко, без проблем, в сыром лесу. Для этого всего лишь потребуется для разжижки набрать бересты. Сейчас я вам покажу, как набирается береста, чтобы не наносить ущерба лесу, деревьям. Все сделать аккуратно, экологично, чисто. Последуйте за мной. Пока шли в Березняк, нашли вот такое вот интересное дерево. Это сосна, и предположительно изогнулась она потому, что на нее что-то упало. Придавило ее другим деревом, и она его, обрастая, приняла вот такую вот интересную форму. Вот мы нашли березу. И сейчас я покажу, как, не причиняя вреда живому дереву, можно набрать бересты для разжигания костра. Лучше всего и проще, конечно, набирать бересту с трухлявой березы, уже упавшей, когда вреда дереву не причинить уже по определению. Просто нужно очистить ее от трухи. Береста всегда сухая, она не впитывает в себя влагу. Недаром в древности из нее изготавливали посуду, вполне герметичную, подходящую для воды. Ну и сейчас я наберу немножко бересты, вот то, что топыривается, как раз подойдет для разжигания костра. Не всегда получается найти бересту, которая сама отслаивается, и можно чуть-чуть подрезать верхний слой и аккуратненько снять самый верх. Главное не подвредить кадмий. Это тот слой под корой, из которого происходит рост дерева. А так мы чуть-чуть снимаем, и дереву не наносим никакого вреда. Ну, я думаю, для нашего костра такого количества будет достаточно. Так, ну вот наш комочек бересты. Конечно, если лес сырой, то нужно ее побольше, для того, чтобы она успела, пока горит, подсушить ветки. Сверху накладываем тоненькие, чтобы лучше занимались. А потом можно и потолще. Вот так при помощи бересты, даже во влажную погоду, можно легко развести костер в лесу. Если нужно что-то приготовить или обсушиться. Гораздо лучше, чем бумага.
вот, наш костер разгорелся. И несмотря на то, что еще вчера шел дождь, лесная подстилка высыхает от пламени и начинает гореть. Так что нужно очень внимательно следить за огнем. Ни в коем случае не оставлять без присмотра, для того, чтобы огонь не распространился по лесу. А если погода сухая, то, конечно, нужно снимать подстилку вокруг костра, как-то окапывать его для того, чтобы сохранить нашу природу, для того, чтобы лес не пострадал во время наших пикников. Вот такой хороший костер у нас получился. Спасибо всем, кто смотрел. Надеюсь, то, что я рассказал в данном видео, будет полезно кому-то. Почаще выходите на природу, получайте заряд позитивной энергии и бодрости. Всем пока, счастливо, до новых встреч.